Всем здравствуйте! С вами Наталья и канал Откровения Таро. Давайте просто посмотрим, что на дороге, что на пороге, что стучит, что гремит. Дверь открывает и на порог вступает. Просто посмотрим. Сейчас, секундочку. И смотрим, что у вас на пороге. Сами себя загадывайте. И задавайте вопрос, да, на какой-то период времени. На дороге, что к вам идет? К вам идет поточность, к вам идет удача, к вам идет исполнение желаний. Это может быть и даже повышение по работе. Это может быть какие-то отношения, это касается всего, с чем связана удача. Это внутреннее состояние полного комфорта, полного удовлетворения жизни, радость жизни. И плюс к этому вы будете при этом ощущать себя настолько наполненной, настолько чистой, настолько, ну просто состояние офигенское будет у вас. И при этом у вас, да, присутствовать будет какое-то вот осознание этого, вот оно как-то, вы знаете, будет вам спокойно, круто и вот наполнено. Вот. Это у вас на дороге идет к вам. Что у вас на пороге? На пороге у вас идут какие-то творческие тандемы, коллективная работа. Может быть, дома что-то вы будете делать, да, с семьей, с друзьями, может, куда-то поедете. Может быть, пикник. То есть здесь легкое, творческое, да, не начало, что-то я слово потеряла. Легкая, творческие, как бы, коллективная работа. Вот так. Коллективная работа, либо коллективное времяпрепровождение, либо отдых, но в кругу семьи, в кругу друзей и полное удовлетворение. Что стучит уже к вам? А знаете, что к вам стучит? По равновесию, во-первых, осознание того, что вы начнете какую-то ситуацию видеть со стороны. Принятие того, что вы должны в какой-то степени быть спокойным. И те трудности, которые у вас сейчас происходят, да, вот именно происходят, и в ближайшее, да, время будут происходить, они идут через смерть, это трансформация, то есть они меняются, вы приобретаете мудрость, и стучит у вас осознание того, что какая-то ситуация, которая сейчас есть или вот-вот будет, она приведет вас к тому, что вы поймете где-то в чем-то недосягаемость какой-то, да, мечтание, желание, осуществление мечты. С другой стороны, это может привести к осознанию внутреннему вашему, что наконец-то вы что-то решили, наконец-то вы что-то поняли, да, и именно по этой звезде вы увидели, куда идти, и, как знаете, как путеводная звезда. И может быть такое, что вы внутри почувствуете себя тем человеком, который смог, да, преодолеть эти трудности и выйти из этого состояния без обозления на окружающий мир и стать мудрее, стать достойней для себя в своих глазах. Так, что гремит? Ой, вот так вот. Затяжное что-то гремит. Так, что затяжное? Угу. Какая-то ситуация, которая, я так подразумеваю, вот эта ситуация, которая может у вас немножко подзатянуться, то есть она решаться будет медленно. На эту ситуацию, да, она немножечко вас подзавяжет, то есть не будет вас пускать вперед, как бы ограничивая, да, вас. Вам нужно будет посмотреть на эту ситуацию изнутри. Ну, вот как здесь по равновесию сказано. Это может быть немножко у вас затянуться. Для того, чтобы это не затянулось, разбираемся с собой,
отключаем эмоции, то есть понимаем, что нас тормозит, какая часть наша, да, не хочет, ваша часть, да, не хочет видеть объективную ситуацию, вытаскиваете это на свет и идете к Солнцу. Вот. Здесь нужно будет немножко по-другому, то есть наработать новые навыки, чтобы вот эта ситуация, которая у вас стучит, да, через трансформацию, это преодоление каких-то препятствий, у вас не затянулось, потому что вы в любом случае из нее выходите к Солнцу, то есть к тому желаемому результату, который вы хотите. Но чтобы не затянулось, нужно будет включить голову, да, и обязательно все это разложить себе по полочкам, всю ситуацию. Что дверь открывает, что может вам помочь, да, в этой ситуации? Осознание того, осознание того, что вы сама центр Вселенной для себя, да? Что вы ресурсная девушка, вы та женщина, ну, императрица, да, это отвечает за семейный лад, за работу, за мир в семье, за деток, за внутреннюю составляющую, за весь комфорт вокруг. И поможет вам только осознание того, что вы цельная, того, что вы уже, да, та императрица, что вы уже та женщина, которая может дать все. И поможет вам убрать все свои переживания, вот эти в прошлое, которые вас ограничивают, которые вам разбили сердце и не дают вам двигаться вперед. И поможет вам какое-то будет предложение что-то сменить. Может быть, работу, да, может быть, предложение куда-то съездить, может быть, предложение любое, да, то есть что-то вам предложат, то, от чего не надо отказываться, то, что вам даст ориентир, как выходить из этого. И осознайте, что вы уже цельный человек, вы уже та женщина, которая очень ресурсная. Очень ресурсная. Не давайте себе, да, вот дальше загонять вот в это состояние, которое может подзатянуться, потому что вы в состоянии все это сделать, вы в состоянии разобраться сама с собой. И давайте теперь посмотрим, что на порог уже ступает у нас. Уже прямо здесь. Осознание того, что вы можете еще чувствовать, осознание того, что вы еще можете дать чувства, осознание того, что вот этот бег по кругу в неоправданных надеждах, грубо говоря, в обидах на весь мир и в обидах на какие-то те ситуации, да, именно по ситуации, на что вы обижаетесь, ну, оно того не стоит, потому что есть дом, есть стабильность, да, какая-то есть, другие радости в жизни, не надо стопориться на чем-то, да, что вам не дает двигаться вперед. И вот это вот, да, что уже входит, вот это осознание, да, внутреннее, вам как инсайт придет, что я еще могу, я еще та ресурсная девушка, во-первых, очень глубокая, во-вторых, умная, в-третьих, рассудительная, та, которая может видеть между строк. И я вот на этой, да, на этих обидах сижу стабильно, да, и мне это абсолютно не нравится, и нужно отпустить себя и идти вперед. Вообще, мне уже очень интересно, что это за ситуация. Покажите, пожалуйста, что это за ситуация, которая может затянуться, с чем она связана. Ага. Здесь застой в отношениях с мужчиной, как карты показывают, мужчин двое. И с одним человеком ситуации застой, а с другим человеком колесо фортуны, можно двигаться, да, вперед. Вы в состоянии выбора. Либо здесь может еще проиграться так, что у вас какие-то сейчас стопор в отношениях с мужчиной. То есть вы сейчас не общаетесь, либо вы холодны, так как будто бы даже вы не общаетесь. Вот.
и вы по энергиям императора, да, принимаете какое-то решение, именно волевое мужское решение, потому что вы огненная женщина, и берете, да, шанс, который вам дает колесо фортуны. Да, берете шанс, который берет колесо фортуны. Ну, тут уже, девочки, смотрите по ситуации. А вот, совет вам карт, как выйти из этой ситуации, чтобы в ней не зависнуть. Чтобы в ней не зависнуть и все это решить. Совет карт. Дайте карту, пожалуйста, высшей силы совет, девочка. Дайте, пожалуйста, высшей силы. Обнуляйтесь. Обнуляйтесь. Потому что у вас в любом случае будет башня. Обнуление это ведет вам к тому, что будет разваливаться то, что вам не нужно. Это будет обдумывание, да, вот и принятие решения. Будет обнуление, то есть ситуацию отпускаем, потому что здесь в любом случае башня. По шуту дураку, да, здесь нужно взять те энергии, да, которые приходят спонтанно, вот. И эти энергии, они сподвигнут вас к тому, что начнет вот это уходить, то, что вам в жизни не нужно. И здесь идет сразу, следом же, да, принятие решения. Но принятие решения, оно будет обдуманное, прямо обдуманное и выношенное. И это принятие решения будет связано с человеком, да, с мужчиной, которое будет принято именно душой. Вот такой вам совет карт. Ну, грубо говоря, не цепляйтесь за прошлое, все продумайте, просмотрите и сделайте свой выбор, который вы считаете нужным. И будет вам радость, и будет вам мир, и будет вам возрождение. Радость от того, что заканчивается какой-то, да, период, и вы идете в новое. И дьявол со своими иллюзиями, и с тем, что вас гонял, вы не знали, что куда девать, да, куда пойти, куда податься, со всеми манипуляциями, откроется, как вот вы как прозреете, поймете, да, все вот это увидите. И прямо с усилиями все это отправите в прошлое, все то, что вам мешало. Вы ходите к будущему, красивому, вот, в котором уходят, да, вот эти вот переживания ненужные. Движение вперед из состояния пятерки пентаклей, то есть внутреннего дискомфорта, ну, карта нищего, да, карта и ключ есть, и дверь есть, и сил нету поднять ключ, ставить дверь и ее открыть. И здесь будет возможность идти вперед, стать той ресурсной, которой вы хотите. Это будет честное решение. И здесь, естественно, человек, да, появляется. А вот здесь будет решение по поводу человека, который ранил. Решение будет победное, решение будет ресурсное. А вот уход от того, что вас не нравилось, наполнение. Выход из состояния, где вы себя не слышали. Выход из состояния, где показывались самые худшие черты, да, своего характера. Ну, то есть, пофиг как, пофиг какими средствами я буду делать так, как мне надо. И абсолютно мне все равно, кто что обо мне подумает. Переход в состояние внутренней гармонии, любви, восприятия радости жизни, осознание себя внутри совершенно другому, да, наполнение себя ресурсами, выход из состояния жертвы именно при приложении силы воли. Вот. Любовь, быстрая любовь. С мудрым восприятием его того, которое дает зерно, которое дает человека. Будет развиваться не так быстро, но приведет к радости. И все вот эти, вся борьба, да, вот эти кризисы, они отходят в сторону. И самое главное, поймите, вы сама маг своей жизни. У вас для этого есть все ресурсы. Надеюсь, вам мой расклад помог.
что-то, да, понять и как-то разложить у себя в голове все, потому что каждый наш, в принципе, расклад каждого таролога, и каждый таролог, естественно, работает по-своему. Но по большому счету это, да, какой-то поход даже к психотерапевту, да, к семейному, еще к чему-то. То есть это возможность разобраться в себе. Это никогда не возможность, то есть и не навязывание своего мнения, чтобы человек принял решение. Никогда ни один таролог вам не скажет, что нужно сделать так или нужно сделать так. Карты показывают пути выходов, пути к самопознанию, пути к тому, как с этой ситуации можно выйти так или так. Да? Выбор всегда за вами. Вот, спасибо за то, что смотрите. Подписывайтесь на мой канал, потому что здесь только подписчики, да, видят, что выходят новые видео. Вот. Пишите темы, которые вы хотели бы рассмотреть. Обратная связь очень важна. Всем любви, всем радости. Пусть у всех все сбывается, как вы хотите. И пусть высшие силы ведут самым легким путем. До новых встреч.